Известие дает последние данные, что 76% россиян страдают от аллергии. При этом у каждого второго жителя страны проявляется аллергическая реакция на пыльцу. Также, по данным Минздрава страны, ежегодно растет количество детей-аллергиков. О причинах лечения, профилактики этого коварного явления поговорим сегодня в рамках программы «Вечерний телецентр». В студии Алия Тагирова. Здравствуйте, дорогие друзья. Ну и объявляем наш традиционный опрос. Сегодня он звучит так. Есть ли у вас или у ваших близких аллергия на что-нибудь? Два варианта ответа: да или нет. В конце подведем итоги. И, возможно, в течение эфира будем даже обсуждать наши результаты, совпадают ли они с данными, которые дают «Известия». Но я представляю гостей нашей студии. Резида Файзуллина, профессор Башкирского государственного медицинского университета, доктор медицинских наук, региональный руководитель Ассоциации детских аллергологов и иммунологов Республики Башкортостан, председатель регионального отделения и эксперт Всероссийского педиатрического респираторного общества. Гульнас Макарова, заведующий аллергологическим отделением, врач детский аллерголог Республиканской детской клинической больницы, главный внештатный детский аллерголог Министерства здравоохранения нашей республики, а также Юлия Хаматханова, врач-аллерголог аллергологического отделения Республиканской детской клинической больницы. Добрый вечер, уважаемые гости, и вам. Ну и главный вопрос, наверное, самый такой основной. Резида Мансафовна, ну вообще цифры немного пугают, 76%. Что касается детей, какая статистика по республике? Но я бы сказала, эти цифры действительно пугающие. Они даже нас испугали. Это немножко завышенные цифры. Да, в перспективе ожидается, что частота аллергических заболеваний будет увеличиваться. И, наверное, в каком-то, в скором будущем каждый второй житель планеты может иметь аллергическое какое-то заболевание. Ведь 21 век рассматривают как пандемию аллергии. Но что касается пыльцевой аллергии и вообще аллергических заболеваний у детей, в частности, пыльцевой аллергии, то ее частота где-то около 4-20% вообще в мире. И зависит это, конечно, от региональных особенностей, от того, где какие растения произрастают, от климатических условий. И вообще, если говорить о распространенности аллергии в детской популяции, то здесь где-то, наверное, можно говорить о том, что до 30% детей имеют бронхиальную астму. То есть, конечно, да, проблема эта актуальная, но цифры не такие устрашающие, как прозвучало в начале нашей передачи. Гульнас Ульфатовна, на сегодняшний день как ситуация в вашем отделении? Есть свободные койки или все-таки весна у вас самый такой основной наплыв? Отделение аллергологии детской республиканской клинической больницы – это единственное специализированное отделение в структуре многопрофильного лечебного учреждения. Отделение у нас на 30 коек, а учитывая ежегодный прирост, первичное выявление детей, пациентов с аллергическими заболеваниями, конечно же, отделение работает с перегрузкой. Нет какого-то там сезонной особенности заполняемости отделения. Оно работает круглый год, включая все выходные и праздники. И в настоящее время, конечно же, у нас свободных коек нет. Юлия Наильевна, какие методы лечения сейчас применяются в отделении? То есть какие виды терапии? В нашем отделении проводится аллерген-специфическая иммунотерапия пыльцевыми аллергенами. То есть мы выявляем причинно-значимый аллерген, будь то пыльца деревьев, луговых, либо сорных трав, и проводим с ними аллерген-специфическую иммунотерапию. Что это такое? Это введение минимальных доз аллергенов, постепенно возрастающих в дозировках, для того, чтобы вызвать привыкание иммунной системы, дабы при следующем контакте у ребенка не было таких выраженных проявлений аллергии. Это для ремиссии какой-то долгой или это способ окончательно вылечить аллергию? Это для того, чтобы улучшить качество жизни ребенка, для того, чтобы уменьшить клинические проявления и для того, чтобы уменьшить потребность в лекарственных препаратах. Гульнас Ульфатовна, с какого возраста дети лежат в вашем отделении? То есть вот новорожденные тоже страдают от аллергии? Нет, аллергические заболевания, конечно, очень редко. Это казус у новорожденных. Но, конечно, дети до 28 дней, они находятся в отделениях специализированных для новорожденных.
У нас дети с месячного возраста и до 18 лет. Угу. Резида Мансафовна, ну, мы уже говорили о том, что у нас очень сильная школа аллергологов в нашей республике. С чем это связано? То есть вот почему мы впереди планеты всей? Ну, во-первых, в этом плане у нас работает и Башкирский государственный медицинский университет. У нас имеется и ординатура, и аспирантура по данной специальности, по аллергологии, иммунологии. У нас в республике очень мощная такая, наверное, плеяда врачей, аллергологов, иммунологов, которые, в общем-то, чтят традиции, которые еще были заложены в советское время. Ведь в советское время именно наши ученые России, они организовали службы аллергологии и иммунологии в регионах. И здесь Республика Башкортостан была одной из ведущих. У нас были мощные профессора, и, например, работающие в институте иммунопрепарат, которые выпускали даже здесь, в Башкирии, у нас выпускались аллергены, которых, к сожалению, сейчас уже вот это мы потеряли. Но специалисты сохранились. У нас проходит в университете проводится и переподготовка, и такие короткие курсы по 36 часов и 144 часа, и в том числе и первичная переподготовка специалистов последипломная. Поэтому это вот очень важно. Конечно, это здорово, что врачей много, что у нас такая богатая история с большим будущим, но все равно очередь к аллергологу, она большая. В связи с чем? То есть больных больше, чем врачей? Ну, я думаю, что если какие-то появились причины, родители в первую очередь очень страшатся этого слова «аллергия» и в первую очередь стараются исключить. Ведь аллергические заболевания могут привести к таким тяжелым, ургентным состояниям. Это и анафилаксия, это, в общем-то, тяжелая бронхиальная астма, такие вот некупируемые. Это атопический дерматит у детей, которые вызывают очень серьезные проблемы в семье. Угу. Поэтому я так думаю, что и родители, в общем-то, активно ищут вот, возможность показать своего ребенка специалисту, аллергологу, иммунологу. Гульнас Ульфатовна, на что чаще всего вы обнаруживаете аллергию у наших детей? Конечно же, самую большую долю занимает пыльцевая сенсибилизация. На втором месте сенсибилизация... Если можно попроще, то есть это что значит? Аллергия к пыльце деревьев, трав, злаковых и сорных трав. Угу. На втором месте это аллергия к домашним аллергенам, так называемым аллергенам клещей домашней пыли. А в последнее время очень идет большой рост аллергии к кошкам. Вот это мы замечаем, и это надо отметить. Наверное, все-таки аллергологу не очень-то приятно, не очень-то хочется лишать детей домашних питомцев, но мы столкнулись с такой проблемой, это возрастающая роль аллергенов домашних животных. И дальше уже по убывающей идут, конечно, аллергии к пищевым аллергенам. Самый главный аллерген из пищевых – это аллерген белка коровьего молока. Угу. Кстати, вот коровье молока, это же вот лактоза, да? То есть вот у многих зрителей тоже у нас возникает вопрос, неужели вот это тоже не лечится? С годами можно уже потом употреблять молоко или нет? Вот коротко. Лактоза, то, что вы сказали, это лактазная недостаточность. Это не относится к аллергии, это ферментативная недостаточность. Аллергия к белкам коровьего молока, в некоторых случаях дети вырабатывают толерантность, так называемую устойчивость к белку коровьего молока, и они израстаются. Но есть такие случаи аллергии на белок коровьего молока, которые сопряжены с анафилактическими реакциями, которые могут дать шок, приступ бронхиальной астмы, высыпание, отеки. В этом случае уже и во взрослом состоянии пациенту не рекомендуется и даже очень жизненно опасно употребление
продуктов молока. Ну вот я думаю, что многие врачи скажут, что вот после ковида нужно переписывать учебники. Что скажут аллергологи? Вы поменяли вот какую-то методику лечения, методику исследования после вот этого вируса у нас? Ну, нужно сказать, что вот в начале вот такой ковидной пандемии предполагали, что пациенты с аллергическими болезнями, в первую очередь с бронхиальной астмой, будут иметь больший риск, и они будут болеть тяжелее. Но, к счастью, это не подтвердилось в реальной жизни, и наши пациенты не страдали чаще и больше и тяжелее, чем другие люди. С чем это связано? С тем, что наши пациенты всегда получали базисное лечение противовоспалительное. Вот в этом случае для них ковид не так страшен. И уже опыт наблюдения за эти годы показал, что наши пациенты не должны отменять то лечение, которое было назначено врачом-аллергологом, иммунологом, и должны продолжать. И более того, эти препараты, они вошли и в методические рекомендации при ведении пациентов с коронавирусной инфекцией. Поэтому здесь, но что мы наблюдаем? Вот в постковидном синдроме очень многие пациенты, в том числе и взрослые, реализовали свою наследственную предрасположенность, и болезнь никак себя, вот эта наследственная предрасположенность, она никак себя не проявляла. Но после перенесенной COVID-19 уже у них реализовалось, и были проявления и бронхиальной астмы, и у многих крапивница. И здесь, конечно, очень сложно, что здесь не только чисто аллергические механизмы, но и аутоиммунные механизмы развития вот этих болезней. А клинически они очень схожи, поэтому в этом, конечно, проблема есть. И, естественно, в диагностическом своем алгоритме мы это, понимая, уже включаем все дополнительные методы исследования тоже. Юлия, как вы думаете, экология влияет на то, что число аллергиков растет? Считается, что экологическая обстановка, конечно, может влиять на проявление аллергических заболеваний, но больше влияет именно наследственная отягощенность. Если кто-то из родителей имеет аллергическое заболевание какое-либо, то у ребенка выше 50% вероятность, что будет тоже аллергическое заболевание. Почему я эту тему затронула? Наверное, многие наши зрители, жители нашей республики знают очень такого популярного, ставшего, наверное, известным всем эколог, блогер, это Максим Анискин из села Иглино. Все знают его как очень активного, экологично настроенного парня. Малыш тоже страдает аллергическими заболеваниями, но несмотря на это, он продолжает гнуть свою линию, очищать нашу планету. И вот такой небольшой видеопривет для нашего эфира он записал. Давайте посмотрим. В возрасте 5 лет я столкнулся с таким заболеванием, как аллергия. Когда я посещал врачей, я заметил, что заболевшими аллергией являются, в частности, дети. И я понял, что такую проблему надо решать. Самым частым источником возникновения аллергии является экология. Чем мы дышим, что мы пьем и так далее. С каждым днем наша окружающая среда пагубно ухудшается. И нужно ее спасать, участвовать в экологических мероприятиях. Скоро у нас в Иглино, в Башкирии, стартует акция «Сад памяти», в которой, кстати, я являюсь амбассадором. Приглашаю всех принять участие. А сейчас я хочу рассказать вам о том, как бороться с аллергией. Самая главная часть – это спорт. Меня спорт спас. Бег, желательно по лесу, мокрому, хвойному. Это легкие. Легкие развиваются и дышат хвойным воздухом. Очень полезно для легких. В моем случае это бокс. Бокс меня спас, вытащил из этой аллергической ямы. Он заставил мой иммунитет работать.
работать и бороться против аллергии. Сейчас я могу спокойно, не боясь от того, что мне вдруг в лесу станет плохо, гулять и наслаждаться природой моего родного края. Большой привет из нашей студии Матвею. Резеда Мансафовна, так вот можно ли благодаря спорту выйти из этой аллергической ямы? Да, конечно, я, в общем, восхищена этим выступлением. Почему? Потому что приятно, что у нас такое, в общем-то, подрастает поколение очень активное и серьезно относится и к своему здоровью, и к окружающей среде. Конечно, спорт – неотъемлемая часть реабилитации наших пациентов, в том числе из бронхиальной астмы. Среди моих пациентов есть большие спортсмены уже, я могу гордиться. Да, действительно, это развивает их грудную клетку, дыхалку, легкие, но сенсибилизация, которая может наблюдаться при аллергических заболеваниях, она, конечно, только от этого никак не исчезнет. Здесь нужно обязательно специализированное именно аллергологическое лечение. В первую очередь, о чем уже прозвучало, об аллерген-специфической иммунотерапии. А в периоде обострения у нас есть целая группа лекарственных препаратов, которые мы используем. Они обладают противовоспалительным свойством, и без их использования, конечно, очень трудно. Но ведь нужно понимать, мне бы хотелось, чтобы пациенты понимали, и слушатели наши в том числе, что симптомы аллергии, они могут наблюдаться и не при аллергических заболеваниях. Существует целая группа болезней, которая называется псевдоаллергические заболевания. Там не участвует иммунная система, но клинически они как будто протекают одинаково. Здесь причины могут быть большие, там и вирусно-бактериальная инфекция, и ферментопатии различные, заболевания желудочно-кишечного тракта, и закаливание ребенка, адекватное вскармливание, питание рациональное, проживание в чистой экологической зоне, конечно, залог здоровья наших будущих детей. Абсолютно поддерживает нашего молодого человека, который здесь у нас выступил. Ульназ Ульфатовна, все равно ведь бывают такие случаи, это, мне кажется, многие даже знают тех, кто в период цветения определенного растения из территории, где они проживают, уезжают. У нас березовый край. И у многих аллергия на березу, и они вынуждены уезжать. Вам часто приходится отправлять на какое-то время пациентов переехать, переждать? Нам не приходится отправлять, потому что это желание и возможности все-таки родителей. Как рекомендации, допустим, вы можете... Такие рекомендации можно дать, но все-таки нужно определять, что именно в сезон цветения березы у детей самый ответственный период. Это 4-я четверть. Это выпускные контрольные, выпускные экзамены. И, конечно же, самая главная рекомендация – это готовиться зимой к цветению, проводить аллерген-специфическую иммунотерапию. Ведь даже переехав в другой регион России, пациент на какое-то время испытает облегчение. Но организм, он такой, что через определенное количество лет, возможно, разовьется сенсибилизация именно к тем растениям, которые произрастают в том регионе, куда он мог переехать. Поэтому лучше готовить своего ребенка к этому сезону, проводя патогенетическую, болезнь-модифицирующую терапию, аллерген-специфическую иммунотерапию. Юлия Наильевна, вам не приходится бороться с неграмотными, может быть, с родителями, которые не так уж обращают внимание на какое-то недомогание своего ребенка? Нет, таких пациентов, таких родителей я не встречала. Достаточно часто у нас родители все заботливые, переживающие о своих детях. Вопрос только выполнения, конечно, рекомендаций, но здесь, конечно, все индивидуально. А процедура ОСИТ, она делается именно в больнице или можно на дому тоже проходить? Аллерген-специфическая иммунотерапия, она подразделяется на два типа. Есть подкожные инъекции аллергенами, есть сублингвальная иммунотерапия. Сублингвальная иммунотерапия проводится амбулаторно, то есть это препарат делается в домашних условиях, но, естественно, первая инъекция проводится в кабинете у аллерголога. Подкожная же инъекция проводится
проводится вот в нашем отделении, также проводится, может проводиться в поликлиниках аллергологом, иммунологом. Реза Мансафовна, о профилактике, если поговорим. Вот, многие аллергологи выступают за то, чтобы спиливать тополя. Вот, допустим, конкретно этого дерева, если мы коснемся, вы как считаете, нам нужно избавляться от них? Ну, тополя, которые, они в определенный сезон года появляется тополиный пух, и многие люди грешат, что именно тополь является причиной их аллергического заболевания. Но здесь немножко не так. Вот эта вся пыль, она больше является переносчиком. Именно на тополиный пух садится уже пыльца других растений, которые являются истинными аллергенами и вызывают аллергические реакции. И здесь совпадает просто период цветения. Поэтому здесь, конечно... Убираем деревья? Убираем ли деревья, они являются больше раздражителями. Они попадают в глаза, в нос, являются, в общем, неприятные ощущения, вызывают раздражение. И в этом плане, конечно, есть ведь там какие-то методы для того, чтобы не было вот этого пуха. Там разные сорта нужно, наверное, высаживать. Пирамидальный тополь, он не пылит. То есть, наверное, почему? Потому что тополь – дерево очень хорошее и вырабатывает огромное количество кислорода и обладает воздухоочищающими свойствами и осушает болото. То есть, конечно, от тополя отказываться никак нельзя, но надо, наверное, рационально просто высаживать на территории, где это нужно, как это нужно, избавиться от тополя и решить все вопросы с аллергией, это, конечно, абсолютно неверная постановка вопроса. Ну, вообще, мне кажется, наука далеко пошла в плане лечения и диагностики, что касается профилактики. То есть, я не знаю, конечно, на генном уровне, наверное, очень сложно предотвратить аллергию. Гульназ Ульфатовна, вот вы как думаете, что может стать лучшим профилактическим методом? Профилактика, она делится на несколько видов профилактики. Первичная профилактика – это все-таки когда будущие родители определяют риск развития ребенка с аллергическим заболеванием. И есть доказательства, что все-таки беременная женщина должна воздержаться от употребления продуктов, которые могут вызывать излишнюю аллергенность уже внутриутробно. Если у нее есть свои аллергические заболевания, все-таки коррегировать их, лечить и, возможно, уже до планирования беременности провести аллерген-специфическую иммунотерапию. Вторичная профилактика – это когда у ребенка уже родился ребенок-аллергик, и не допустить обострения его заболеваний, манифестаций, тогда сохранить грудное вскармливание, не использовать излишние антибактериальные препараты, не вмешиваться в иммунную систему, вирусные заболевания лечить как промыванием носа, холодом и жаропонижающими, если это так нужно. И, конечно, третичная профилактика – это когда у ребенка уже сформировалось заболевание хроническое, проводить все методы лечения, базисную терапию, так называемая, это противорецидивная терапия, которую прописал доктор. Если это заболевание кожи, ухаживать за кожей, не допускать раздражения, нарушения целостности кожного барьера. Если это заболевание дыхательных путей, конечно же, проводить ингаляционные мероприятия, которые пациенту назначены, и в период вирусных заболеваний, наоборот, усилить или добавить эту терапию. И с аллергией на пыльцу, это, конечно же, выполнять самые главные профилактические мероприятия. Это в период цветения, в ветреную погоду не гулять, надевать головной убор. После того, как с улицы пришли, расчесать волосы, принять душ, промыть нос. И не употреблять в сезон цветения продукты, которые с пыльцой могут нести перекрестную реактивность. Конечно же, очень тяжелое в плане рекомендаций не открывать окна в период ветреной
погоды, когда пыльца может залететь в квартиры и оседать на поверхности, а ребенок будет их вдыхать. Юлия Ивановна, короткий вопрос и короткий ответ я бы хотела от вас услышать. То есть, если человек аллергик, то на протяжении всей жизни он должен проходить терапию? Вы имеете в виду ОСИД-терапию? Да. Аллерген-специфическая иммунотерапия проводится от 3 до 5 лет. Если в течение первых 3 лет мы достигаем улучшения качества жизни, уменьшения потребностей в лекарственных препаратах, уменьшения клинических проявлений. В том случае уже 4-й, 5-й курс уже не проводятся. ОСИД с пыльцевыми аллергенами проводится в зимний период. То есть надо готовиться зимой заранее. Резида Мансафовна, ну и вам последний вопрос. Вот будущее аллергологии Башкортостана, в чем она заключается? Вот на кого вы, на что делаете ставку? Ну, я бы хотела сказать, что аллерген-специфическая иммунотерапия, она все-таки дает эффект у некоторых пациентов до 10 лет забыть об аллергии. Но в какой-то определенный промежуток времени это все может вернуться, если, например, он попадет в зону массивного поступления этого аллергена или какие-то стрессовые ситуации, и, в общем-то, другие факторы. Но мы, аллергологи, иммунологи, очень позитивные люди и много работаем в том плане, а как же можно вообще облегчить жизнь пациента в будущем. И мы свою работу сопоставляем с нашим головным учреждением, Институт иммунологии Российской Федерации, город Москва, с нашими ведущими специалистами. В первую очередь это академик Хаитов и профессор Ильина. То есть целая команда у нас есть специалистов, научных сотрудников, преподавателей и ученых, которые работают. А как же вообще можно радикально помочь нашим пациентам? И на сегодня я хочу поделиться вот такой обнадеживающей новостью, обнадеживающей всех врачей, аллергологов, иммунологов и наших пациентов, что именно в нашей стране, именно нашими учеными разрабатывается вакцина, которая сможет предотвратить или помочь пациентам с аллергией на березу, полностью забыв эту патологию. И это совершенно не 4, не 3-5 лет, а буквально короткий курс инъекций. И вот сейчас этот препарат, уже эта вакцина в стадии апробации, и мы ждем, конечно. У нас перспективы очень хорошие. Спасибо огромное, дорогие друзья. Небольшая реклама на БСТ, после которой мы вернемся. Не переключайтесь. Чихал на все. Можно ли действительно чихнуть на все и, как говорится, не лечиться? Об аллергии сегодня говорим в рамках вечернего телецентра. Здравствуйте. Мы говорим всем тем, кто к нам только присоединился. И я представляю гостей нашей студии. Это Исфереткина, заведующая кафедрой детских болезней Башкирского государственного медицинского университета, профессор, доктор медицинских наук. Эльмира Исмагилова, химик, эко-блогер. Гузель Нурдинова, кандидат медицинских наук, доцент кафедры пропедевтики, внутренних болезней Башкирского государственного медицинского университета, врач-аллерголог, иммунолог, больницы номер 21. А также Рашид Фархудинов, профессор Уфимского университета науки и технологий, доктор биологических наук. Добрый вечер, уважаемые гости. Вы знаете, вот в начале программы мы дали такую справку, что «Известия» дает последние данные. 76% россиян страдают от аллергии. Причем в первой части мы очень испугались этой цифры, но я хочу сказать, что вот мы задали нашим зрителям вопрос, если у вас или у ваших близких аллергия на что-нибудь, 89% ответили «да». Исфир Исааковна. Вы хотите узнать, насколько это достоверно? Я бы не сказала, что это настолько достоверные цифры, поскольку, особенно в настоящее время, многие симптомы объясняют наличием аллергии. Именно это свойственно пациентам. Что бы ни случилось с ними, обязательно прослеживается какая-либо аллергическая линия. И поэтому они даже приходят, когда на прием, она говорит, у меня аллергия. Хотя выясняется в результате обследования и тщательной диагностики совершенно другой диагноз.
Ну вот в первой части программы как бы выяснилось, что не так много анализов нужно сдавать, чтобы понять, аллергия у человека или нет. Можно даже с помощью опроса. Вот вы какие рекомендации дадите? Как человеку понять, аллергия у него или что-то другое? Конечно, есть клинические симптомы, которые в той или иной мере говорят о наличии аллергии. Но более всего дополняет это обязательно некоторые обследования. Например, общий иммуноглобулин Е, который является генетическим маркером аллергии, и иммуноглобулин Е – специфические антитела к тому или иному аллергену. Если это выявляется, все это в совокупности берется, не отдельно, то тогда, безусловно, клиника совпадает с данными диагностики, и получается тогда достоверный диагноз. Рашид Габдулхаевич, вот вы говорите, что вы думали, что у вас аллергия, на самом деле ее нет. Чуть подробнее можно? Ну, здесь то есть у меня было предположение, что, купаясь в воде, у меня возникает выделение из носа, и, соответственно, поэтому это вот Исфира Исааковна как раз правильно сказала, что я считал, что это действительно аллергическое, и это имеет аллергическую природу, то вот мы с ней пообщались, и этот замечательный доктор убедил меня, что это совершенно не так, поэтому это действительно вот пациент... Хорошо, что вы к нам пришли, вот такой прием внезапный. То есть получил помощь. Ну вот, действительно, нужно просто прийти к доктору, чтобы все стало понятным. Гузаль Маскутовна, вы занимаетесь взрослыми. Какова ситуация вот на данный момент среди взрослых аллергиков? Наше отделение, аллергологическое отделение 21-й больницы рассчитано на 40 коек, но пациенты получают лечение не только в стационаре, также амбулаторную помощь у врача-аллерголога. Сейчас мы в преддверии начала сезонной аллергии, полиноза, аллергического ринита. Мы ждем цветения деревьев. Есть уже данные, что оно начинается со дня на день. Цветение деревьев во всех регионах, оно специально для каждого региона. Вот для Республики Башкортостан апрель-май – это цветение деревьев. Сезонная аллергия, причиной сезонной аллергии являются ветроопыляемая мелкая пыльца. Так вот, апрель-май – это деревья. Это береза, орешник, дуб и другие. В середине лета это злаковые, и в конце лета это травы. Поэтому, когда мы разговариваем с пациентом, собираем анамнез, когда он нам говорит, в какой период цветения у него те или иные симптомы, мы сразу предполагаем, какой аллерген. И сезонный аллергический ринит, само название говорит за себя, он сезонный, то есть только в этот период цветения. И у пациента появляются такие симптомы, как водянистое выделение из носа, заложенность носа, многократное чихание. Те слизистые, которые контактируют с пыльцой, реагируют. Нос, глаза, резь в глазах, покраснение глаз, слезотечение. И даже на этом этапе аллерголог уже может поставить, предположить диагноз. Эльмира Фаритовна, вы блогер. Много подписчиков, аллергиков у вас? Очень много, особенно вот как раз, как говорят доктора, сейчас ближе к весне, очень много именно детей. Дети современные, я даже исхожу из своего собственного опыта, я мама 2 детей. Современные дети, как правило, ну, наверное, каждый 3-й, 4-й рождаются с какими-то аллергическими реакциями, точнее, рождаются они здоровыми, потом приобретают аллергические реакции. Вот как у меня был у младшего ребенка, у нас был атопический дерматит. Дерматит связан именно с пищевой аллергией, который вот с возрастом, конечно, прошел благодаря, наверное, правильным, грамотным действиям и знаниям. Исфира Исааковна, вот какая она башкирская аллергия? Вот в чем ее особенность? Может быть, у нас вот регион такой, вот, что вы все время замечаете вот какие-то одинаковые симптомы на одной и той же аллергии? На один и тот же аллерген, скорее всего, будет одна и та же реакция. Дело в том, что сезонная аллергия – это географическое достаточно понятие. То есть для нашей зоны, для средней полосы России свойственна именно такая сезонность, как только что было сказано. То есть сначала пыльца деревьев, затем кустарники, затем злаковые травы и потом сорные травы. Август и начало сентября. И если мы возьмем южные районы
нашей же страны, то там будет смещение, поскольку поллинация там начинается в более ранние сроки. Кроме того, дифференциация аллергенов будет также различна, потому что, например, в нашей зоне такой страшный аллерген, как пыльца амброзии, не встречается практически. Зато она в южных странах превалирует, причем она настолько злостная, она сохраняет жизнеспособность своей пыльцы даже в зимнее время. Сохраняется прекрасно в земле. А пищевые какие-то вещи, то есть мы все про то, что мы вдыхаем, а пищевая аллергия, насколько она вот нам свойственна? Пищевая аллергия, она повсеместно практически одинакова. То есть во всем мире она имеет свой определенный процент. На цитрусы там что-то такое, да? Да. Дело в том, что мы должны иметь в виду, что аллергия всегда развивается на белок. Это основное качественная характеристика аллергена. То есть он действующее начало, белок. И поэтому, когда говорят вот на отношении воды, там ветер подул у меня на ветер аллергии, или на холодный воздух, это тоже вот в популяции именно склонны к такому. Это не может быть. Все эти факторы, то есть вода, воздух, там подуло что-то, это просто триггеры, которые способствуют проявлению действия какого-либо аллергена. А пищевая аллергия свойственна детскому возрасту, и надо сказать, что, скорее всего, после 3 лет ее значимость резко снижается. Но имеется так называемый атопический марш. То есть начинается с пищевой аллергии, затем приобретается бытовая сенсибилизация, то есть повышение к чувствительности к бытовым факторам, это к эпидермису домашних животных, о чем вы говорили совсем недавно, и домашнему клещику. И только затем, чаще всего после 3 лет, появляется пыльцевая сенсибилизация. Это называется атопический марш. То есть одна клиническая форма переходит в другую, но механизм этих реакций остается постоянным. Ну, я думаю, что вот 89% те, кто ответили «да», это те активные зрители, кому проблема понятна, и, естественно, они голосуют. И вот те же люди звонят прямо сейчас к нам на эфир и спрашивают, если вот вдруг сейчас обострение, я думаю, что, Гузель Масхутовна, к вам вопрос, вот что делать нужно сейчас, что можно сделать? На самом деле первым моментом это аллерген. Нужно его уменьшить или убрать. Называется это элиминация аллергена. До каких-то медикаментозных препаратов, даже до похода к врачу. Пыльца, она витает в воздухе. Если, например, кошку или домашнюю пыль, мы можем как-то не контактировать, убрать. Не дышать мы не можем, и поэтому пыльцы будет много. Пыльцы больше в воздухе, когда на улице сухо, ветрено и тепло. Концентрация пыльцы максимальная. То есть по такую погоду нужно меньше выходить на улицу по возможности, меньше гулять. Когда на улице влажно, пасмурно или дождь, он прибивает пыльцу к земле, и пациентам становится легче, симптомы становятся более-менее... А если вот прямо сейчас течет чих и все, что вот вы уже знаете, вот какие симптомы могут быть, что-то выпить или как быть? После того, как вы сконтактировали с аллергеном, нужно его как можно больше убрать с себя. То есть принять душ вместе с головой, снять одежду, в которой вы находились на улице, потому что на одежде не только на вашей, но и всех членов семьи тоже также будет и пыльца. Не проветривать помещение. Количество пыльцы в воздухе максимально утром и минимально вечером. Поэтому если прогулки, то в вечернее время, проветривание помещения тоже вечером, ранней ночью, а утром, наоборот, все закрываем. И также различные очистители другие, чтобы не попадала пыльца хотя бы в помещение. Ну и, конечно же, обратиться... Медикаментозное лечение, оно такое достаточно серьезное, и поэтому, чтобы поставить диагноз и назначить лечение, нужен специалист, аллерголог. Иногда, может быть, эти симптомы при вирусной бактериальной инфекции. Коротко можете сказать, вот сколько времени уходит на то, чтобы диагностировать, на что и какой и подобрать препарат? Сколько времени? Пациент приходит на прием, в этот же день мы назначаем ему препараты для купирования симптомов. Рашид Габдулхаевич, вы доктор биологических наук, вот вы и аллергия, то есть вы изучаете эту тему? Мы больше изучаем лекарственные растения, их химический состав, возможность их применения. И мы здесь не действуем как бы
сами по себе биологи, да, то есть совместно с фармакологами работаем, потом переходим уже как бы через фармакологов идем дальше. Ну, смотрите, вот на растения у нас, да, аллергия. Растения могут лечить от аллергии? Ну, давайте вот разделим, все-таки я должен выступать как защитник растений, разделим растения. Да? То есть есть растения, которые вызывают, ветроопыляемые растения, которые вызывают аллергию, да? Есть пищевые растения, которые мы потребляем и на которые возможна пищевая аллергия, да? То есть, но есть растения, которые не попадают ни туда, ни сюда, да? Допустим, вот ромашка или череда, допустим, да? То есть всем известные растения. Поэтому понятно, что при совместно с приемом, безусловно, лекарственных препаратов, когда речь идет о возникшем заболевании, резком обострении, при острой аллергии, конечно, нужно принимать медикаментозные препараты. Эльмира Фаритовна, ваш блог, то есть вы рассказываете о всевозможных продуктах, то есть их химический состав. Вот что заходит пользователям больше всего? Чаще всего я рассказываю, и больше всего, скажем так, потребность у моих читателей – это профилактика, в том числе вот аллергических реакций. И я хотела вот буквально несколько слов добавить, например, к Резеде Мансафиной, которая упомянула о том, что создание экологичной среды, то есть чистой от токсикантов среды – это одно из самых важных условий для профилактики, для лечения аллергии. Что такое токсиканты? Да, это химически активные вещества, которых сейчас у современного человека великое множество. То есть начиная от тех летучих органических соединений, которые, например, выделяются строительными материалами, заканчивая там эмиссией мономеров, полимерных продуктов, там, например, пластиковых емкостей. И бытовая химия, конечно, здесь играет очень значимую роль, потому что наши мамы, особенно вот в период пандемии, да, в ковид, очень полюбили ДЭС-средства, а эти ДЭС-средства, например, тот же самый хлор, который содержится в различных вот в белизне и дезинфицирующих средствах на основе хлора, он что делает? То есть он провоцирует вот молекулы хлора, которые выделяются когда вот мы поливаем, например, тот же унитаз каким-то хлорсодержащим средством, молекула хлора, она, попадая в слизистые дыхательных путей, она денатурирует белок и поддерживает воспалительный процесс. То есть если уже была какое-то зачаточное состояние аллергической реакции какой-то, да, либо ее еще не было, и человек, ну, как бы склонен к аллергической реакции, мама или ребенок, это может быть хозяйка, здесь аллергическая реакция провоцируется. Поэтому очень часто бывает, что после контакта с дезинфицирующими средствами хозяйку возят на скорой. Ну, просто говорят аллергологи ведь, что при всей стерильности, в которой должны находиться те, кто страдает аллергией, вот эта стерильность, она и немного мешает. Я сейчас хотела бы предложить вам посмотреть видеосюжет, тоже очень важный момент, и мы как раз его и обсудим дальше. Внимание на экран. Трансглютаминаза – это фермент, который позволяет склеивать мясные продукты. Трансглютаминаза, или же по-другому мясной клей, помогает производителю сэкономить. Например, соединить цельные куски с обрезками, или же животный белок с растительным. Внешне склеенные продукты ничем не отличаются от натуральных. Многие покупатели не подозревают, что добавка со сложным названием трансглютаминаза может оказаться в их любимых продуктах – сосисках, хлебе, колбасе или же в твороге. На этикетке про трансглютаминазу не пишут. Разглядеть фермент тоже невозможно. Остается только потребительский обман, когда склеенный кусок мяса продают по цене целого. Для того, чтобы узнать, чем же действительно нас кормят, нужно отвезти продукты в лабораторию. Российские ученые создали методику, которая выявляет в пищевых продуктах наличие этого фермента. Вопрос, насколько вредна трансглютаминаза, пока открытый. Вещество до конца не исследовано. Но есть уже целый ряд подтверждений того, что так называемый мясной клей может оказывать токсичное воздействие на организм человека. В некоторых случаях способен вызвать аллергию или же проблемы с кишечником. Например, даже при производстве производители, а именно технологи, которые именно непосредственно этим занимаются, очень рискуют, потому что при вдыхании может негативно сказаться на здоровье. Получается, склеивает мясо и также может склеить
легкие. Спецдобавка увеличивает количество продукта и влияет на его качество. Но химичат не только производители и рестораторы. В интернете сотни обучающих роликов на тему, как из остатков мяса сделать якобы дорогой деликатес. Вода, белый порошок, собственно, клей и 24 часа. И из обрезков получается цельный кусок. В результате мы получили цельный кусок мяса, который можем нарезать как на стейке, либо использовать для карпаччо. Одно дело – делать такие продукты дома на кухне, другое – в дорогом ресторане, где говяжий стейк стоит в среднем 1500 рублей. Такие продукты могут быть приравнены к фальсификату, ведь мясного клея нет в перечне разрешенных добавок. У нас в Российской Федерации и в других странах таможенного союза разрешено использовать только те добавки, которые использовать разрешено. Есть специальный список пищевых добавок, утвержденный техническим регламентом. Однако производители используют трансглутаминазу, возможно, еще какие-то добавки. В первую очередь потому, что они были уверены, что ее нельзя выявить. Еще недавно трансглютаминазу нельзя было обнаружить даже под микроскопом. Этим без зазрения совести и пользовалось большинство производителей. Но теперь ученые придумали, как распознать мясной клей в составе. При этом система не реагирует на присутствующую во всех живых тканях природную трансглютаминазу. Это лишь на первый взгляд простой метод. На самом деле это настоящий прорыв в научной сфере. Его уже внесли в Федеральный фонд методик. Трансглутаминаза больше не останется незамеченной, а производители – безнаказанными. Если в их продуктах обнаружат клей, то дадут 90 дней на исправление ситуации. В противном случае производство могут закрыть. Исирисакан, мы говорим о пыльце, да, то есть, а вот такие искусственные аллергены, насколько они часто присутствуют в наших продуктах питания? Они, безусловно, очень часто присутствуют не только в продуктах питания. Дело в том, что урбанизация нашей жизни во всех ее направлениях является одной из основных причин роста аллергии. И с тем, что показано в данном ролике, я полностью согласна. И все ухищрения в плане питания, безусловно, очень коварно могут сказываться на нашем организме. И не только в плане аллергии, но в плане вообще работы желудочно-кишечного тракта и так далее. Гульнар Масхут, какие рекомендации вы даете? Это, наверное, и в зубной пасте тоже все может быть, всевозможные аллергические какие-то вещи. Да, часто, когда пациенту говоришь о питании, иногда даже не назначаешь какую-то диету, а просто говоришь правильное питание, правильные здоровые продукты. И хочется задуматься, где их взять. Конечно же, и пациенты, и просто люди должны всегда знать, откуда это продукт. Естественно, если продукт длительного срока годности, он не может быть без консервантов. Молочные продукты, консервы и так далее. Поэтому часто мы пациентам говорим однодневные продукты с коротким сроком годности. Попадают пациенты, допустим, после косметологических процедур, ресницы, я не знаю, брови, ресницы, гель, лаки. Таких пациентов очень много. И даже начинаешь разбираться, оказывается, если нарощенные ресницы, аллергия не на сам материал, не на ресницы, а на клей, которым им клеют. Потому что пациент ведь нам говорит, и не то, что я не буду больше клеить ресницы, а как мне делать это дальше. И также краска для волос очень часто вызывает контактные дерматиты у пациенток. После окрашивания появляются кожный зуд, покраснения, отеки. Иногда они нуждаются в госпитализации. Да, даже госпитализация. Если случилась аллергия на какой-то из продуктов, нужно его запомнить и ни в коем случае больше его не использовать. Эльмира Фаритовна, я думаю, тоже блогеры очень часто, как блогеру вам очень часто такие вопросы, вот такие комментарии поступают. Да, на косметические средства, на декоративную косметику, на краски. Это самое популярное, это ничего удивительного в этом нет, потому что самые агрессивные химические активные соединения содержатся как раз в аммиаке,
почему краска вызывает чаще всего реакцию, потому что аммиак и его соединения достаточно химически активные, и при вдыхании глаза режет, какие-то аллергические реакции бывают, при контактный дерматит тоже здесь же возникает. Это очень частая тема, да. Исидия Исааковна, может ведь быть приобретенная аллергия? Вот, допустим, вот в таких случаях в дальнейшем она ведь может повториться, даже если уже люди не будут вот такие косметические процедуры проводить? Безусловно, она может повториться. Дело в том, что такого понятия, как врожденная аллергия и приобретенная, вообще-то в научной литературе не существует. Дело в том, что, конечно, безусловно, если оба родителя страдают аллергическими заболеваниями, то до 80% частота подобного рода явлений наблюдается у ребенка. Даже в случае, если родители потенциально здоровые, то есть соматически здоровые люди, то 19% – это вероятность новой мутации, то есть появление аллергии как нового элемента в жизни данного человека. А все остальное, то есть внешние факторы, уже будут играть роль триггеров, то есть в определенное время включать тот или иной механизм. Но сам механизм идет по стандартным рельсам. И вот этот механизм, он чаще всего наследуется. Я думаю, что каждый из вас хотел бы что-то сказать. У нас осталось 1,5 минуты, поэтому вот 78, кстати, процентов, чуть меньше стало наших зрителей, кто страдает аллергией. Чихал на все. Тема нашего разговора в завершение. Гузель Маскутовна, что бы вы порекомендовали зрителям? Коротко, пожалуйста. Не заниматься самолечением. Это самое, наверное, опасное на сегодня. Прием препаратов, не назначенный доктором. Рашид Габдулхаевич. Заниматься профилактикой собственного здоровья, то есть здесь методов очень много, то есть в том числе и прием лекарственных растений, которые обладают именно профилактическим действием, да, то есть укреплять иммунную систему, в какой-то степени снижать предполагаемое наступление сезона полиноза, допустим, с помощью лекарственных растений. И обращаться к докторам, конечно. Ильмира Фаритовна. Максимально обезопасить свой быт, выбирать максимально здоровые продукты в магазинах для того, чтобы профилактировать поступление вот этих токсикантов, которые вносят огромную лепту в наше нездоровье. Ну и что скажет профессор Эткина? Я только скажу, что чихать на все ни в коем случае нельзя. Это вообще может привести к непредсказуемым последствиям. Каждый чих, по вашему слову, должен быть объяснен и расценен врачом. И отсюда можно сделать вывод, чихать на него или относиться серьезно. Ну и в завершение только 2 слова. Будьте здоровы. Оставайтесь на БСТ. Увидимся.